Прошлым вечером принцесса была замечена за стенами замка. В доме удовольствия. И что? Принцессу сопровождал ее дядя. Они вели себя неподобающе для юной девушки. Для принцессы. Что они делали? Должен ли я произносить это? Вы пришли в мои покои и обвиняете в чем-то мою дочь. Так говорите прямо. Эймона и Рейниру видели вместе. В одном из домов удовольствий. Они совокуплялись.